нужно попить перед следующим. Да, день. да, да, да. Здесь хочется сказать, что когда-то у нас, когда мы только начинали свой путь, у нас добро и зло было, были очень разграниченными понятиями. То есть как день и ночь, как черное и белое. Также есть плохо, есть хорошо, есть между ними строгая черта. Вот это плохо, вот это хорошо. Потом в определенный период внутри произошла революция, и понятия хорошо и плохо как-то смешались между собой. То есть мы пришли к тому, что то, что мы считали, что было плохо, то, что мы считали злом, которое приходило в нашу жизнь, в итоге сделало нас такими, какие мы есть. И получается, это зло было во благо. Получается, что это зло сделало нас сильнее, значит, оно нужно было. Мы долго об этом рассуждали, и тяжело понять эти процессы вот так вот сразу. Но это научило строго и ясно одному, что сколько бы зла не приходило в нашу жизнь, сколько бы неприятностей на нашу страну не сваливалось, мы твердо уверены, что это только сплотит наш народ и только сделает крепче, сильнее и надежнее. Согласны с этим? Как бы тяжело не было, любые трудности в вашей жизни встречайте с радостью. Кто-то проклинает кого-то сверху Всевышнего и говорит, зачем ты кидаешь мне на путь такие трудности, зачем ты делаешь мне тяжело, почему ты заставляешь меня проходить все эти испытания и обвиняет его. Другой же, наоборот, благодарит и говорит спасибо за эти трудности, спасибо за эти испытания и за шанс стать сильнее. Наверное, вторая точка зрения нам наиболее ближе в последнее время. И следующий трек по этому поводу. Поехали. Не устали еще? Покажите, насколько... Еще больше душа! Все прекращает с собой старый разрушенный свет не небо общается с нами, как любящий родитель, подкидывает трудности, все без страха, перестали за нам такой подарок, что надо стоять до конца. Холод Поставят вещи, но никак не избежать решений за базу Ты столько возносил речей, собственная особи. Каждый новый день возможность показать, на что ты способен. Ты центральная точка событий, самая гущая. Этот процесс еще с рождения, это больше запущен. Да, что несправедливо, так что ты Ручку города трахует под твоей гимназии Чистой пушкой на философии Толстого И не лучше грязные деньги Само не чистого Все проходит тихо, даже не дернется мускул Пришел сверху и товар идет по тайному руску Ты видел его след, апокалипсис на Кто только сам на и не давали заднюю Все время так, как и перед везде Лиздец, жизнь Это не место, чтобы происходит только теперь Или не бей. палец, палец Или задуматься и провести детальный Долгими веками бьется мир берите а Но заглядываю в песню Ответы придут не сразу На пути из и ценой Но ты же знаешь, трудности да огранка алмаз Долгими веками бьется мира верите Но заглядываю в бездну Пытаюсь ее коснуться И даже если жизнь идет на нас войной Знает, это голос Бога И он косит нас проснуться мы здесь, Питер! Еще громче, Питер, мы с нами!